дайте мне. Момент Александр Викторович начальник юридического управления министерства. Слушаем вас. Приехал к вам. Приехал к вам, привез приказ по назначению но исполняющего обязанности Зюскова Виталия Викторовича. Меняют меня директора нового, угу. на старый устраивает. Этому директору все поверили. Проходка отстраивается, баню новую построил, он крышу построил. Планов на будущее очень много. Шахта есть, начала есть процветать. Не Шахты на один месяц, пройти. не на два месяца, не на год, на два года, на три, на пять. Вам платят за то, что вы выходите на театр? Нет. У нас есть решение суда, у нас есть решение суда, которое отменяет вот эту бумагу. То есть мы киселю, то есть до, до рассмотрения по существу. Когда только началась эта проблема, были предложения, были предложения уйти, были предложения уйти в тихоря. Если мы все вместе, тогда я отсюда не уйду. И люди постоянно мне говорят на любом уровне, мы все вместе и будем идти до конца. Ну, что вы не знали, что вы не знали, что будет здесь? Знали. Ну а что вы сюда приехали? Ну а что вы сюда приехать? приехали? Потому что есть процедура, которую обязаны Какая соблюсти. Какая процедура? Вы никогда не будете здесь директором. Ситуация такая, Константин Васильевич пришел, навел порядок, людей принимают, лавы работают, проходка работает, а ему ставят палки в колеса. Поставили смотрящих, которые ну, бездарно работают, какие-то теневые схемы придумали. С этим делом надо бороться, а мы как ни крути работаем на благо родной нынке Украины. И мы добываем уголь, который... в кому нуждається наша страна. Тому я прошу вас посприяти де, де треба в цьому питанні. Красно дякую. З приводу так званих смутрящих, мурчащих і інших чих, хочу сказати, що не буде їх. Або, вибачте мене, тоді навіщо я тут. Якщо сьогодні її на... На державних шахтах, на державних підприємствах ті, які не вкладають душу, не вкладають серце, не вкладають роботу, а просто хочуть отримувати, тому що вони там ті чи інші посади займають, цього точно не може бути. Я фактично кожного дня на зв'язку з Демчишиним міністром, я думаю, що ми а, в п'ятницю, пізно ввечері я виїжджаю до Києва в суботу, думаю, ми зустрінемося з Демчишиним, будемо обговорювати цю ситуацію. А в понеділок запланована нарада за участю президента о 12-й годині в адміністрації, і також буду президенту доповідати з цього приводу, тому що, в принципі, є позиція колективу, є прибуткове підприємство, яке платить податки, яке платить заробітну плату. Через це не дослухатись до такого колективу, я думаю, що це неправильно і так не може бути.